Всем хай! С тобой Арчибальд, великий обзор и обзор, правильно, на фильмы! Посмотрел вчера ночью фильм под названием The Forest, то есть Лес призраков. Фильм ужастик вышел в 2016 году, то бишь месяц как назад, блядь. Сука! Пердеть охота. Так вот, что хочу сказать по поводу фильма. Фильм цепляет, блядь. Местами, блядь, бывает, сука, хочется наложить. Потому что это реальный лес, блядь. Реально существует лес такой. Называется он, блядь. Сука, я забыл, блядь. Похуй, блядь. Где, сука, лес самоубийц. Приходят туда, короче, вешаться, стреляться, блядь, прыгать там, я не знаю. Короче, лес самоубийств. Есть в Японии, блядь, такая хрень. Это все, блядь, реально! Вот, и, короче, две сестренки, блядь, одна ее спасает, она потерялась в лесу, ебаный урод, и она спасает, вся хуйня, блядь. В итоге чё, блядь? Попадает, сука, сама в лапы этого, блядь, леса. Сестренка спаслась, все, блядь. Ну, местами там нас попугали. Все, блядь, это вкратце, нахуй, фильм, обзор, нахуй, фильма. Дальше смотри сам. Идея обалденная, в лесу охуенно, блядь. Мне, блядь, было бы реально очково одному в таком лесу. Не, ну, поворот, блядь. Такой лес, ебаный свет. Лес самоубийц. В общем, фильм, сука, на пятерку, блядь, но не отстой. Смотреть можно, блядь, чуть-чуть посраться, чуть-чуть кирпичами у некоторых моментов. Когда, блядь, видишь сам этот лес и, сука, блядь, саму вот эту вот атмосферу, ебаный урод. Вот эти призраки, хуизраки, блядь. Чё, все, блядь? Хочешь еще спойлеров? Сам, сука, смотри. С тобой был Арчибальд, великий обзор. Обзор на фильм Лес призраков. Советую посмотреть на один разочек, можно, блядь. Что, все, блядь, подписка, лайк, дизлайк, сука, пакет давай, Гуляй чаще в лесу. Чао, блядь.